На ваших плечах сьогодні стоїть безпека, спокій громадян цього прекрасного славетного міста. На превеликий жаль, ваш підрозділ поніс втрати від нелюдей, які подумали про те, що вони можуть відібрати нашу українську землю. Частина нашої території сьогодні знаходиться в тимчасовій окупації. Ви кожного дня стикаєтесь з викликами безпеки. Але я вірю в те, що українське військо, Національна гвардія, Національна поліція, прикордонні війська зроблять все залежне для того, щоб відновити справедливість. Я хочу сьогодні подякувати всім вам, особовому складу. Ми сьогодні прийняли участь в складанні урочистої присяги на вірність українському народу, національної поліції, патрульної служби міста Маріуполь. І я вірю в те, що ці молоді люди спільно з вами. будут носити достойно звоня украинского полицейского. Сам из вас починаються зміни в в правоохранительной системі. Как сказал премьер-министр, уважение к вам в основе нашей реформы. Мы подошли к памятнику. И я увидел одну из этих печальных надписей. Это было за несколько дней до того, как мы покинули Дебальцево начальник городского управления Юханов, Дебальцевского управления Донецкой области, практически героически, их осталось совсем немного, выводил людей из-под обстрела, держал оборону. За два дня до гибели мы вручили ему наградное оружие, и потом он трагически погиб. И таких геройских офицеров среди нас много. Это те люди, которые успели себя проявить и проявили. И те, которые, если будет вызов, проявят себя еще. Это самое важное. И поэтому мое глубокое уважение к Донецкому управлению полиции. Особое внимание. Именно поэтому Кабинет министров Украины недавним решением, специальным постановлением выделил деньги для специального оснащения Донецкой и Луганской области, управления полиции, автомобильным транспортным оборудованием. Я понимаю, и мы понимаем, как сложно, потому что вы на передовой линии, и на вас еще большая ответственность сражаться против криминала. Но вы это смогли, вы завоевали доверие. И самое главное, что когда мы на вас смотрим, тоже видим будущую национальную полицию Украины. Глаза горят, и такого редко увидишь. Так что спасибо за службу. Спасибо за службу, потому что я точно знаю, что такая война. Я тоже выросла в стране, где тоже сепаратисты, российские оккупанты завоевали 25% территории. В моей стране, где я родилась и где я выросла. Они расстреляли моих родственников. Так что я понимаю цену войны. Я понимаю цену мира. И самое главное, я понимаю вашу цену. Спасибо. Спасибо Абросину, потому что он реально держит здесь ситуацию. Реально завоевал доверие э, жителей Донецкой области. И спасибо вам, что вы не спите. Слава Украине! Украина! Указами президента Украины орденом за мужність третього ступеня нагороджено полковника полиции Киська Артема Ивановича начальника управления криминальной полиции и полковника полиции. Казакова Ивана Ивановича, старшего оперу управления криминальной полиции.